Уважаемые коллеги, добрый день. Компания Guard Industry, ее филиал в России и в странах СНГ, компания Guard Industry Восток, сегодня с радостью готова предложить вам учебный фильм по направлениям выпуска продукции компании Guard Industry, а именно по продукции по защитным средствам, по средствам обработки, по средствам декора и защиты, по средствам антиграффити и, конечно же, средствам защиты. Этот учебный фильм был сделан во время семинара, который проходил в Санкт-Петербурге с 24 по 26 апреля, и на котором собрались практически все сегодняшние дилеры компании Guard Industry в России и СНГ. Я думаю, этот учебный фильм будет очень полезен вам в повседневной работе с гаммой средств Guard Industry и поможет вам совершенствовать свои знания и применение этой продукции. С уважением, Александр Колесников, генеральный директор компании Guard Industry Восток. Je suis Eric Brunet, donc le directeur technique de Guard Industry. Меня зовут Эрик Брюне, я технический директор компании Guard Industry. Et je vous remercie énormément de m'accueillir aujourd'hui à Saint-Pétersbourg. Я благодарю вас за то, что вы сегодня принимаете меня здесь, в Санкт-Петербурге. Grâce à vous, je vais pouvoir enfin visiter. И, собственно, благодаря вам я, наконец, могу посетить этот прекрасный город. On va aller assez vite, on a un timing assez précis. Наше время довольно ограничено, поэтому постараемся быстро пройтись по всем темам. On va voir une présentation générale de la société. Вначале я представлю вам в целом нашу компанию. Ensuite, on va voir comment fonctionnent les produits. Затем мы посмотрим, как работают наши средства, какова технология. Ensuite, nous allons voir les produits un petit peu plus précisément, comment on les applique. Затем мы рассмотрим более детально средства, как их применять. Ensuite, on parlera de nanotechnologie, avec deux produits qui sont en train de sortir spécialement pour le Guard Industry Vostok. Затем мы рассмотрим два средства, которые недавно выпустились. Это средства нанотехнологий. Et ensuite, donc, pour terminer, des questions. И в заключении я буду рад выслушать ваши вопросы. Donc, la présentation générale. Итак, презентация нашей компании. Non. Marche plus. Les points que nous allons voir, on ne va pas les citer, ça ira plus vite, mais rapidement de l'histoire, un petit peu de technologie, la gamme des produits et surtout nos engagements au niveau de la recherche et développement. Я не буду говорить обо всем, что здесь указано. Я скажу несколько слов об истории, о технологии, о линии наших товаров и о том, как их применять. Société créée en 1989 par M. Alain Vézère, le père de notre PDG actuel. Так, наша компания была основана в 1989 году. Наш директор Ален. Notre ex-PDG donc était dans le meuble et il faisait fabriquer des meubles et un jour on lui a demandé de traiter les tissus de ses canapés, de ses fauteuils. И на самом деле он начинал в мебельной индустрии, но однажды его попросили обработать текстиль, и тогда он перешел к средствам защиты, к средствам обработки. Il a créé le premier produit de la société qui est le TexGuard, un produit de protection des textiles. И именно тогда он разработал первое средство защиты Guard Industry, это текстиль. Du textile, il est passé aux autres matériaux du bâtiment, c'est-à-dire la pierre, la brique, le béton. И от ткани затем он перешел к другим материалам, это камень, кирпич и бетон. En 1996, on a commencé à avoir le premier produit ProtectGuard, donc qui était diffusé en France dans les magasins de ce qu'on appelle GSB, grande surface de bricolage, Castorama. И в 1996 году появляются первые средства защиты компании Guard Industry, которые появились во французских магазинах GSB. Castorama. Ensuite, bon, évolution, vente à l'export. On arrive en 2008 avec Guard Industry Vostok. On a aussi une filiale en Italie, en Chine, en Asie. И затем
начинается экспорт нашей продукции. В 2008 году создается Guard Industry Восток. Затем мы экспортируем нашу продукцию в Италию, Китай и в азиатские страны. 2011-2012, on a en projet une nouvelle usine à Toulouse. В 2011-2012 году появляется проект создания нового завода в Тулузе. Toulouse est au sud de la France, pour ceux qui... Если вы не в курсе, то Тулуза находится на юге Франции. Et on espère, avec Alexander, pour 2012 ou peut-être 2013, une usine en Russie. И мы надеемся, что совместно с Александром нам удастся в 2012 или 2013 году открыть завод здесь, в России. En France, siège social à Paris. Во Франции головной офис находится в Париже. Recherche et développement à Toulouse, donc au sud de la France. И центр исследований НИОКР находится на юге Франции, в городе Тулуз. Un réseau de distribution avec 15 commerciaux. Un réseau de commercial industriel. У нас есть сеть связи с магазинами, промышленная сеть, состоящая из 15 торговых точек. Et ensuite des applicateurs agréés dans toute la France. И мы охватываем территорию всей Франции. Alors l'applicateur agréé est assez important pour nous. C'est un petit peu l'ambassadeur de nos produits chez les clients finaux, chez le grand public. И, собственно, именно благодаря этим связям нам удается достичь конечного пользователя. Можно считать такие сети неким посланцем Guard Industry. Donc on forme régulièrement des applicateurs agréés. И поэтому регулярно мы создаем подобные сети связи с конечными пользователями. L'export, donc on en a parlé, Guard Industry UK, Italie, Asie, Chine et Russie. Итак, я уже сказала несколько слов об экспорте нашей продукции. Мы экспортируем в Великобританию, Италию, Китай, страны Азии и Россию. On a une filiale qui est en train d'être montée au Brésil, mais c'est très compliqué. Мы недавно открыли филиал в Бразилии, и все не так просто. Et on a plus de 40 distributeurs dans le monde entier. И во всем мире у нас около 40 дилеров. Donc vous êtes les éminents. И вы представляете важную часть этих дистрибьюторов, этих дилеров. Alors, le but de la société des produits, c'est prendre soin des matériaux. Цель всей нашей продукции – это уход, забота о материалах. On essaie d'avoir une chimie verte du bâtiment. Мы пытаемся выстроить зеленую экологическую химию строительства. Donc verte dans le sens écologique. Зеленые технологии, то есть экологические технологии. Nous avons notre propre recherche, notre propre fabrication. Donc pour des produits de protection, de décoration, de traitement, de nettoyage, pour maintenant tous les matériaux de construction. Мы проводим собственные исследования для целой линии наших продуктов. Это средства защиты, средства очистки и средства декора. Alors quand on parle de produits écologiques, je fais une petite parenthèse, ce sont des produits qui ont le moins d'impact sur l'homme et l'environnement. Замечу в скобках, что когда мы подразумеваем экологические продукты, то это означает, что эти продукты не оказывают вредного воздействия ни на человека, ни на окружающую среду. Nous avons été les premiers à faire des produits de protection en phase aqueuse. Мы стали первой компанией, которая производит средства защиты в водной фазе. Et tout le monde, à l'époque, pensait que ça ne fonctionnait pas. И все когда-то думали, что ничего не получится. Et 20 ans après, on est toujours là avec de nouveaux produits en permanence. И вы видите, что прошло уже 20 лет, а мы все еще выпускаем новые средства. Produits donc écologiques pour répondre à des problèmes d'humidité, de salissure, de pollution, de graffiti. Итак, наша экологическая продукция позволяет нам защитить наши товары от граффити, от влажности, от разрушения. Donc ça pour tous les matériaux du bâtiment, que ce soit la pierre, la brique, le béton, les enduits, le bois, et bientôt on aura même des produits pour traiter l'asphalte. И это касается защиты любых материалов, касается ли это камня, кирпича, штукатурок, бетона и дерева. И вскоре мы разработаем средства защиты асфальта.
Alors, ce sont des produits d'imprégnation. Все наши продукты – это средства пропитки. Alors, que veut dire un produit d'imprégnation? Si on prend une technologie classique, Что же означает пропитывающие средства? Давайте посмотрим на традиционные технологии. pour protéger, on va mettre un film. Чтобы защитить средство, необходимо образовать пленку. Et le problème, c'est que si on met un film sur un matériau, vous avez tous déjà vu, au bout d'un moment, ça va peler, ça va cloquer. И как вы прекрасно знаете, если мы образуем пленку, то в один прекрасный момент эта пленка вздуется. Voilà. Alors, je regardais, il n'y a pas d'exemple ici, mais c'est typique de la peinture qui va cloquer, etc. Я вижу, что здесь нет примеров, но это типичный случай краски, которая вздувается. Le système dans l'industrie, on reviendra comment ça fonctionne après, mais c'est un système qui laisse totalement respirer le matériau. Благодаря технологиям Guard Industry материал продолжает дышать и пропускать воздух. C'est-à-dire qu'on empêche l'eau et les salissures, l'huile, de pénétrer le matériau, Вода и загрязнение не попадают внутрь материала, mais on laisse la vapeur d'eau, l'humidité, sortir du matériau. но вода и испарение продолжают выходить из материала. Et c'est vraiment ce qui fait la différence avec les principaux concurrents qu'on peut rencontrer sur le marché. Именно в этом заключается основное отличие продукции Guard Industry от продукции других компаний. Alors, première partie, la partie protection. Итак, вначале о средствах защиты. On verra des exemples tout à l'heure. Donc, ce sont des réalisations qui ont été faites à travers le... Мы рассмотрим некоторые примеры. Это примеры тех зданий, которые мы обрабатывали нашей продукцией. Premier effet, c'est la protection hydrofuge. И первое – это защита от воды. Donc, le but, c'est de protéger les matériaux contre les pénétrations d'eau. И цель этих средств – защитить материал от проникновения воды. Alors, pourquoi faut-il protéger contre les infiltrations d'eau? À cause des dégradations donc, qui vont être engagées avec cette eau. И почему же необходимо защищать материалы от воды? Потому что вода приведет к разрушению этого материала. Les problèmes de cycle gel-dégel, qui est une bonne application ici. On a très froid, de l'eau, on va avoir de la chaleur, donc on va avoir des matériaux qui risquent de s'éclater. И здесь мы сталкиваемся с проблемой, которая довольно известна. В этом регионе это периоды мороза и оттепели, и когда становится тепло, то образуется большое количество влаги, которое портит материалы. Ensuite, on risque d'avoir des apparitions d'efflorescence, c'est-à-dire des blanchiments des matériaux dus à l'eau qui pénètre et qui vient ressortir des sels minéraux de ces matériaux. Затем мы сталкиваемся с проблемой появления высолов на материале, когда материал белеет из-за того, что выходит вода и остается соль на материале. On va avoir des usures de surface justement dues à des micro-craquelages, on va dire, craquages. Затем мы сталкиваемся с проблемой износа за счет появления трещин на материале. Et on va limiter la prolifération donc, de tout ce qui va être mousse, lichen, algues. Мы также пытаемся защитить материалы от возникновения мха, лишайника и грибков. Voilà. Le fait de limiter, d'empêcher que le matériau se mouille, tous les micro-organismes ne pourront plus vivre au contact du matériau parce que le matériau restera sec. Ils n'auront plus de réserve d'humidité. И если материал не становится влажным, если он остается сухим, то микроорганизмы просто не могут произрастать на этом материале. Deuxième protection, la protection oléofuge, très importante. И вторая защита – это защита от масла. Là, on va empêcher tout ce qui est salissure grasse de pénétrer les matériaux. Это означает, что мы защищаем материалы от проникновения жирных загрязнений. On va retarder le réencrassement après nettoyage. Это означает, что после очистки материал износится гораздо через дольшее время. Et on va surtout faciliter l'entretien. И к тому же это упрощает уход за материалом. Alors, j'insiste sur ce point, on facilite l'entretien. C'est-à-dire qu'en aucun cas, on va supprimer l'entretien. Ça, c'est pas possible. Enfin, c'est presque pas possible, on reviendra après. И я хочу подчеркнуть, что это лишь упрощает уход. В любом случае невозможно полностью исключить уход за материалом. Sur des façades, on a quasiment un effet auto-nettoyant. И нам удается достичь эффекта самоочистки для обработки фасадов. Sur un sol, c'est pas magique. C'est-à-dire que la saleté ne va pas partir toute seule.
Что касается напольных покрытий, то это никакое не волшебство. Невозможно сделать напольные покрытия постоянно чистыми. Они требуют ухода и будут загрязняться. Ça, c'est un point extrêmement important. On a souvent ces questions-là en France. Это очень важно, потому что такой вопрос довольно часто возникает во Франции. La protection anti-salissure, qui découle, on va dire, de la protection hydrofuge et de la protection oléofuge, И защита от загрязнений, которая логично вытекает от защиты от воды и масляных пятен. voilà, où donc on va rendre le support pratiquement auto-lavable en vertical, et un peu moins en horizontal. Это означает, что в первую очередь вертикально, а также горизонтальные поверхности очищаются очень просто с помощью простой промывки. Ensuite, protection anti-graffiti. Затем защита от граффити. On va empêcher donc la pénétration des encres et des peintures dans le matériau, Чернила и краска больше не проникают внутрь материалов. donc rendant le décapage beaucoup plus facile. И опять же это упрощает уход и очистку. On verra comment ça fonctionne tout à l'heure. Мы далее посмотрим, как функционируют наши продукты. Deuxième partie de notre gamme, la décoration et la protection. И вторая часть нашей линии продуктов – это декор и защита. Le but, c'est de protéger et en même temps de décorer. Цель заключается в том, чтобы защитить материалы и в то же время украсить их, декорировать. La protection, c'est toujours la même. Protection à l'eau, à l'huile, les salissures, les graffitis dans certains cas. Принцип защиты остается тем же. Это защита от воды, от масляных пятен, от загрязнений и от граффити в некоторых случаях. Mais on va amener en même temps une partie décoration où là, on va amener de la couleur. Но в то же время мы декорируем материал, то есть мы придаем им тот или иной цвет. Attention, ce sont des lasures, donc des produits d'imprégnation, donc on va pénétrer le matériau. En aucun cas, c'est une peinture. On ne va pas recouvrir le matériau. Но будьте внимательны, потому что это не краска, это лазурь, которая проникает внутрь материала. Tout en ayant donc, je le répète, les effets de protection à l'eau, à l'huile et aux taches. И при этом я еще раз подчеркну, что материалы защищены от проникновения воды, маслянистых пятен, загрязнений и граффити. Là, pour décorer, on a 3 produits. Для декора у нас есть 3 средства. Un produit pour le bois. Это средство для обработки дерева. On a quelques exemples, on les verra après. Мы посмотрим затем несколько примеров. On a un produit pour le béton. Есть средство для защиты бетона. Là, c'est un produit très utilisé, enfin de plus en plus utilisé par les architectes, les grands architectes, voire même très grands architectes. On verra quelques exemples tout à l'heure. И эти средства все чаще и чаще используются архитекторами. Затем мы рассмотрим некоторые примеры. Et on a aussi un produit pour les sols qu'on appelle béton ciré. И есть также средства защиты для напольных покрытий для бетона. Troisième partie, la partie traitement. И третья часть – это обработка. Souvent, lorsqu'on va avoir besoin de protéger, on va être obligé de nettoyer, ça on verra après, ou de décaper, mais aussi de réaliser des traitements initiaux. Довольно часто, когда мы хотим защитить материал, для начала его необходимо обработать. 3 types de produits, minéralisants et durcisseurs de surface. Здесь существует 3 типа средств. Это минерализатор и отвердитель поверхностей. Un produit très important ici, le produit anti-mousse. И средство, которое очень важно здесь, это средство защиты от мха Et un produit antidérapant. и очистительные средства. Antidérapant donc pour les sols, pour éviter de glisser. Это касается в первую очередь напольных покрытий, чтобы снизить скольжение. Ensuite, la partie, donc, je disais, préparation des matériaux, décapage et nettoyage. И, наконец, следующая часть – это подготовка материалов и очистка. Préparation de la surface et nettoyage, donc c'est impératif. C'est un point aussi important à bien faire passer à vos clients. Même si un matériau est neuf, il faut tout de même le nettoyer avant.
Момент очистки очень важен, и это очень важно приступить к моменту очистки до того, как вы наносите средства, и очень важно, чтобы вы донесли это до ваших клиентов, даже если материал новый. Alors il y a un double intérêt pour vous et pour nous. В этом есть двойной интерес как для нас, так и для вас. Le fait de bien nettoyer le support, on aura des meilleurs résultats avec nos produits. Если материал лучше очищен, то вы получите лучший результат. Et d'un autre côté, on va vendre le produit. С другой стороны, мы продадим свое средство. On a différents types de produits, on reviendra tout à l'heure dessus, mais on a des décapants peinture, des décapants colle, des nettoyants d'étances, des nettoyants de façade, des nettoyants de sol. Существуют различные типы средств. Это средства защиты от краски, средства защиты напольных покрытий и другие средства. Мы рассмотрим их более подробно далее. Et bien sûr, ces produits sont adaptés aux matériaux qu'on va protéger. И, конечно же, все средства адаптируются к тем материалам, на которых они будут использоваться. Et ensuite, on a produits d'entretien. Затем есть средства ухода. On en a 2 ou 3 suivant le type de matériau. Enfin, 3 suivant le type de matériau. И существует 2-3 типа таких средств в зависимости от типа материала. Mais là, c'est beaucoup plus compliqué à vendre au client final, parce que souvent, il va lui vendre la préparation, pas de problème. La protection, il est venu là quasiment pour ça. Mais vendre le produit d'entretien après, c'est un petit peu plus compliqué. И такие средства довольно трудно продать, потому что люди готовы покупать средства для подготовки материалов, для их защиты, но что касается ухода, с этим несколько сложнее. Autre famille, les nettoyants graffiti. Следующая серия средств – это защита и очистка граффити. Cette gamme a été très très modifiée courant 2011-2012. Линия этих средств претерпела серьезные изменения в 2010-2011-2012 годах. Avec l'apparition de 2 produits, donc on a remplacé 3 produits par 2, donc on a simplifié un petit peu la gamme, et ce sont des produits maintenant biodégradables. И мы заменили 3 средства на 2, мы несколько упростили линию, но теперь все эти средства биоразлагаемы. On parle bien là de partie curative, de nettoyage, de décapage des graffitis. Здесь мы говорим о так называемой лечебной сфере, когда мы очищаем материал и защищаем его. Ensuite, nos engagements, la société s'est fixé un certain nombre de règles qu'on essaie de suivre, dont que l'on va voir tout de suite. Première partie, c'est l'investissement en recherche et développement. Компания разработала для себя некоторые правила, которым она старается следовать. И первое правило – это инвестиции в новые технологии, в исследования. En permanence, donc, on développe des produits innovants. Мы постоянно разработаем инновационные продукты. Alors, soit on développe des nouveaux concepts, ou soit on va modifier des produits pour qu'ils soient encore plus écologiques. Либо мы разработаем абсолютно новые средства, либо мы изменяем существующие так, чтобы они были более экологичными. On a aussi une grosse partie qui est sur l'étude de nos confrères, pour ne pas dire concurrents. Мы также изучаем деятельность наших партнеров, чтобы не сказать наших противников. Ce qu'on appelle en France la veille technologique. Это называется новые технологии во Франции. Voilà. Pour être toujours avoir un coup d'avance sur les concurrents. Мы пытаемся всегда быть на шаг впереди по сравнению с нашими соперниками. Et c'est aussi pour ça qu'on va travailler avec les plus grands chimistes mondiaux, comme Dupont de Nemours, on peut travailler avec Evonik, on peut travailler avec Rhodia, énormément de sociétés différentes. Именно поэтому мы работаем с самыми крупными химическими компаниями, такими как Dupont, Evonik и Rhodia. BASF aussi. BASF. Ensuite, on essaie toujours d'apporter le meilleur service à nos clients. Мы всегда стремимся предоставить наилучшие услуги нашим клиентам. C'est un peu pour ça que je suis là aujourd'hui. Именно поэтому я сегодня здесь. On essaie toujours d'offrir des solutions efficaces, rapides, pour vraiment répondre au maximum aux exigences des clients. Et ces exigences peuvent varier suivant les pays. Мы пытаемся предлагать самые эффективные и быстрые решения нашим клиентам, так, чтобы предоставить им максимальные эффекты. Конечно же, наши решения и предложения варьируются в зависимости от страны. Un exemple, la semaine dernière, donc, j'étais à Chypre, qui est un petit peu différent de la Russie, un peu plus chaud.
На прошлой неделе я был на Кипре, и эта страна несколько отличается от России, там потеплее. Pour traiter des monuments historiques, même des parcs archéologiques, pour traiter des sites grecs qui ont 2000 ans. И там мы обрабатывали исторические здания, это памятник архитектуры, это греческое строение, которому более 2000 лет. On peut proposer des produits sur mesure. Мы можем предложить средства, которые сделаны по специальному заказу. Ce qui était le cas à Chypre. Именно такой случай был в Кипре. Et on a en ce moment donc une certification ISO 9001 en cours de réalisation. И сейчас мы также проводим сертификацию. On sera certainement certifié en septembre. И в сентябре сертификация подойдет к концу. Alors, certains pourraient se demander pourquoi ça n'a pas encore été fait. On a estimé qu'il fallait mieux développer la technique, etc., avant de s'occuper vraiment. C'est un diplôme, l'ISO 9001. Donc, bon, c'est un papier. On a préféré, voilà. Некоторые могут задаться вопросом, почему мы приступаем к сертификации только сейчас. Возможно, следовало заранее разработать эти технологии, прежде чем получить диплом международных стандартов. Ensuite, dans nos engagements, on a, comme je disais tout à l'heure, des produits à vocation écologique. Затем, как я уже говорил, мы разрабатываем экологически чистые продукты. Alors là, comme disait tout à l'heure Alexander, effectivement, il y a encore beaucoup de gens qui disent que les produits écologiques, ça ne fonctionne pas. И как уже сказал Александр, многие люди до сих пор не верят, что экологические продукты также эффективны. Et comme je disais tout à l'heure, le Protéguard va bientôt avoir 20 ans et c'était un produit phase aqueuse déjà écologique à l'époque. Et le produit existe toujours à ce jour. C'est quand même Eguard Industrie existe encore. C'est vraiment un signe que les produits écologiques fonctionnent. И как я уже говорил, вот уже 20 лет, как Guard Industry существует, и у нас есть средства в водной фазе, это экологически чистые товары, они все еще прекрасно работают. Это знак того, что экологически чистые товары могут быть также эффективными. Donc notre vision de l'écologie, c'est d'avoir des produits biodégradables. Что касается экологии, то мы считаем, что средства должны быть биоразлагаемы, Avec très peu de solvants, ou COV, с малым количеством лов, et non inflammables et non étiquetés de façon générale. невоспламеняемые. Politique verte. Alors, les produits écologiques, c'est une chose, mais la société aussi essaye de développer le côté vert de façon générale en participant à l'organisation 1% pour la planète, qui est une association où on va reverser 1% de notre chiffre d'affaires à cette association. Помимо производства экологических товаров, мы участвуем в различных компаниях зеленых технологий. Так, например, мы участвуем в компании «1% планете». Это ассоциация, которой перечисляется 1% от годового дохода. Voilà. Ce pourcent, donc, c'est pour des causes environnementales. И этот процент идет на развитие экологических технологий. On a été la première société chimie du monde à appartenir à cette organisation. Мы стали первой химической компанией во всем мире, которая стала участвовать в этой программе. On a créé également une association qui s'appelle I Take Care of My Planet. Мы также создали свою ассоциацию, Donc qui contribue donc à la dépollution de façon générale. On va y revenir après justement avec les produits nano. Наша ассоциация называется I Take Care of the Planet, я забочусь о планете. Эта ассоциация занимается также вопросами экологии. On a une démarche d'éco-conception. On essaye donc quand on crée le produit, de penser de sa naissance à son utilisation, à son entretien, à sa destruction. Мы применяем экологическую концепцию в разработке своих товаров. Мы руководствуемся ею при создании наших товаров, при их использовании, при их разложении. Pour ça, on fait des déclarations environnementales. Именно поэтому мы делаем такие экологические заявления. Qu'on appelle des FDES en français, fiches données environnementales et sanitaires. Это экологические и санитарные методы, санитарные заявления.
On va jusqu'à mesurer le taux d'encre qu'on va utiliser pour écrire le code et le numéro de lot sur le bidon. Мы измеряем даже количество чернил, которые используются для написания на бидонах с нашей продукцией. On calcule le taux d'uranium utilisé, la quantité infini-décimale d'uranium utilisé pour le cycle de vie complet du produit. Мы измеряем количество урана, которое используется для полного цикла жизни наших товаров. On calcule aussi le gasoil qui va être utilisé pour venir vous livrer ici, etc. etc., etc. Мы также измеряем объем газов, который был выброшен в атмосферу, чтобы довести наши товары до клиента. Donc c'est extrêmement compliqué. Как вы видите, это довольно сложный процесс измерений. Tout ça pour essayer d'optimiser l'impact sur la planète. Но это позволяет нам сократить воздействие на окружающую среду. Parce qu'on pense que c'est important pour nous, mais aussi pour vos enfants dans l'avenir. Мы считаем, что это очень важно не только для нас, но и для детей. Alors, ce sont des produits qui sont donc respectueux de la planète, mais aussi qui vont respecter les matériaux. Итак, это касается товаров, которые соблюдают принципы экологии, но они также уважают и сам материал, соблюдают его структуру. Alors, ce sont des produits d'imprégnation, comme on a vu tout à l'heure. Ce ne sont pas des films. Так как я уже сказала, это те средства, которые не создают пленки, это средства пропитки. Donc, il faut vraiment qu'on laisse respirer le matériau. Ça, c'est important. И очень важно, чтобы материал продолжал дышать. Parce que si on laisse pas respirer le matériau, soit la protection ne tiendra pas, ce qui n'est pas très grave pour le matériau, Потому что если материал не дышит, то защита станет менее эффективной, что, возможно, не так разрушительно для самого материала. soit on peut totalement dégrader le matériau. Но с другой стороны, сам материал может разрушиться. Exemple, une pierre avec des cycles gel-dégel importants comme on peut avoir en Russie. Si on a de l'eau qui arrive à passer quelque part, que cette eau n'arrive pas à ressortir, la pierre va éclater. Представьте себе ситуацию, которая довольно типична для России. Это постоянные периоды мороза и оттепели. И если в камень проникает вода, и она постоянно выходит из этого камня, то в конце концов камень разрушится. Des produits qui respectent l'esthétique des matériaux, donc on essaye que les produits soient le moins possible visibles. Это те материалы, которые не меняют внешний вид поверхности. Мы стремимся, чтобы наши материалы оставались невидимыми. Des produits qui ne jaunissent pas aux UV, c'est important. Те средства, которые со временем не желтеют. Et ce sont des produits qui sont testés et approuvés par beaucoup de laboratoires à travers le monde. И наши средства были протестированы и одобрены множеством лабораторий во всем мире. Quelques récompenses. On a eu des bonnes surprises. On a reçu le prix de l'ambition, donc c'est un prix. Несколько слов о наших наградах. Мы недавно получили премию за амбиции. Celui-ci me plaît beaucoup plus. C'est un prix, c'est l'éco-trophée. Donc c'est pour le produit Proteguard pour son côté écologique. И эти награды для меня более ценны. Это те награды, которые мы получили за экологичность наших средств, экотрофеи. Et il est décerné par la Chambre de commerce. Bon, c'est une chose, mais surtout par l'ADEME, qui est l'agence, on va dire, de l'écologie en France, de l'économie de l'énergie. Эта премия вручается торговой палатой, что не так важно. Более важно, что эта премия вручается ассоциации АДМ, это экологическая ассоциация Франции. Croissance Plus, bon, ça c'est pour notre innovation permanente, avec le père de notre PDG actuel, donc M. Alain Vézère en photo. И здесь вы можете видеть фотографию нашего отца, Алана Везера. Это развитие, это рост нашей компании. Quelques références. Теперь несколько примеров. Première partie, donc ça c'est un immeuble traité avec une protection bicomposante antigraphique. И это здание было обработано средством Protect Guard двусоставным. Alors simplement, ce béton, c'est un béton très très spécifique. Это особый вид бетона. Et c'est du ductal, je ne sais pas si vous connaissez, ductal, donc c'est Lafarge qui fabrique ça. Le béton vaut environ, peut aller jusqu'à 1 000 € le mètre carré.
И бетон стоит, обработка 1 квадратного метра бетона стоит приблизительно 1000 евро. Nous sommes les seuls, Grande Industrie, à être homologués par la Farge pour protéger ce béton. И Guard Industry была единственной компанией, которая взялась за обработку такого бетона. Un petit exemple, on a été appelé en urgence en Italie au mois de juin dernier. C'était les 150 ans de l'unification de l'Italie. Ils avaient fait tout un mur de 60 mètres de long en ductal avec la constitution italienne et tout avait blanchi. Например, в июне прошлого года мы были в Италии, когда праздновалось 550 лет со дня независимости, обретения независимости страной, и там была возведена стена 100 метров длиной из такого типа бетона. Une semaine après, le président italien venait inaugurer ce mur. И эта страна была покрыта белой краской, и затем президент страны приехал, чтобы торжественно открыть эту стену. Au secours, Grande Industrie. Nous sommes allés, nous avons nettoyé le mur avec le décapétance et nous avons protégé. И, конечно же, тогда они обратились к Guard Industry, которые не преминули помочь им и очистили эту стену от белого налета. On ne ferait pas tout le temps, mais voilà, c'est un exemple d'application. Мы не занимаемся такими проектами постоянно, но это пример чрезвычайной ситуации. Le siège de Bouygues, je ne sais pas si vous connaissez Bouygues, vous devez connaître Bouygues en Это Russie. главный офис Буига. La cité du cinéma de Luc Besson, И это мастерская Люка Бессона. la fondation Louis Vuitton, Фонд Луи Vuitton. LVMH. Donc là, c'est un projet, c'est un bâtiment qui est totalement fou. Это совершенно безумное предприятие, безумное здание. Et donc, on va protéger aussi bien les murs que le sol avec du Protect-Guard effet mouillé. Enfin, il y a différents produits. И средства Protect-Guard, влажный эффект защищали здесь не только пол, но и стены. Musée d'art moderne de Lille. Музей современного искусства в Лиле. Alors là, c'est un Protect-Guard, c'est une lasure qui change de couleur suivant l'angle sous laquelle on le regarde. Здесь была использована лазурь Protect-Guard, которая меняет цвет в зависимости от угла зрения. La tour Horizon de Jean Nouvel, un amas, une accumulation de petites tours les unes sur les autres. Это башня Горизонт, которая находится в Париже. Вы видите, что здесь несколько башен, которые наложены друг на друга. Donc là, on utilisait différents produits, Protect-Guard Color, du Protect-Guard aussi pour la partie façade. Здесь мы использовали самые различные средства защиты Protect-Guard. Bon, c'est un centre culturel, Protect-Guard Color. Это культурный центр, опять же, Protect-Guard Color. Partie sol, donc ça c'est un sol chez un particulier. Здесь мы обрабатывали пол у частного лица, Magasin. магазины. Et ça c'est un petit loft de 300 mètres carrés en Belgique. И здесь вы можете видеть еще один пример. Это площадка 300 квадратных метров в Брюсселе. Et c'est vraiment très très joli. Это действительно очень милое место. Petit chantier chinois de 43 000 mètres carrés. Небольшая китайская стройка в 43 тысячи квадратных метров. Ça c'est intéressant, c'est le port de Tianjin. Tianjin, c'est là vraiment le port qui dessert Pékin, au Beijing. И это порт, который мы обрабатывали в Тайжинге. Il y a des Pékin. milliers de bateaux qui passent près de ce bâtiment. И рядом с этим зданием проходят тысячи судов. Et les Chinois ont rien trouvé d'autre que de le faire en blanc. И китайцы не нашли ничего другого, как покрасить его в белый цвет. Moi j'y suis allé, c'était en construction, c'était sale partout. Il y a de la poussière grasse, donc les bateaux diesel recrachent de la pollution, et c'était sale partout. Когда я побывал там, я увидел, что здание было грязное везде. Конечно же, на нем были жирные пятна, это была жирная пыль, потому что дизельные суда проходили рядом. La seule solution pour garder le bâtiment blanc, c'était Protect-Guard Color blanc. Единственное решение, чтобы сохранить белый цвет здания, это использовать Protect-Guard белый цвет. Parce qu'on a un effet auto-nettoyant, suffisamment auto-nettoyant pour qu'il reste blanc. Потому что это средство обладает механизмом самоочистки, который позволяет зданию оставаться белым.
Ils ont essayé d'autres peintures sur le port et les peintures au bout d'1 an, 2 ans, elles devenaient noires. Китайцы пробовали использовать другие типы краски, но через год-два вся краска становилась черной. Le Bundestag en Allemagne, Германия, Бундестаг, bon, un autoroute, дорога в Алжире, un collège à Londres, колледж в Лондоне. le terminal 2 d'Heathrow, Это аэропорт Аэропорт Лондона. в Хитроу, лондонский аэропорт. Donc voilà pour la présentation générale. Вот то, что я хотела сказать в целом о нашей компании. Donc s'il y a des questions, on les verra à la fin. Если у вас есть какие-то вопросы, то мы вернемся к ним в конце. Donnez-moi ce souris. Alors, c'est bien gentil de protéger, mais il faut savoir comment ça fonctionne. Очень хорошо, когда мы хотим защищать материал, но нужно знать, как работает средство защиты. Alors déjà, comment on fait pour protéger un matériau? Как мы можем защитить материал? Qu'est-ce qui existe sur le marché? Что существует на рынке для защиты? On a la protection totale mais respirante, la protection totale sacrificielle, on verra ce que c'est après, les bouche-pores et la modification de tension superficielle. Существует несколько типов защиты. Это полная защита, позволяющая материалу дышать, полная защита с некоторыми недочетами, затем закупоривание пол и изменение поверхностного натяжения. La protection totale, c'est très simple, comme je disais tout à l'heure, on met un film sur le matériau. On met un film plastique et là, rien ne rentre, mais le problème c'est que rien ne sort. Итак, полная защита, как я уже говорила, все очень просто. На материале образуется пленка, ничто не может проникнуть в материал, но и ничто не может выйти из этого материала. Et souvent, ces protections vont avoir tendance à jaunir. И довольно часто такие типы защиты желтеют. Donc si vous avez l'occasion, alors je ne sais pas en Russie, si vous avez l'occasion de venir en France, vous verrez certaines façades à Paris, à 2,50 m, 3 m, jusqu'à cette hauteur-là, c'est jaune, ça brille un peu, c'est jaune, et au-dessus, c'est normal. И я не знаю, насколько это распространено в России, но если вы поедете во Францию, то увидите здания, где на высоте 2,5-3 метра они полностью желтые, а затем они приобретают нормальный цвет. Parce qu'effectivement, c'est la protection du graffiti qui a jauni dans le temps. И именно они пожелтели, потому что было использовано средство для защиты от граффити, которое со временем желтеет. Protection totale mais respirante, Полная защита, которая позволяет материалу дышать. c'est la même chose que celle qu'on a vue précédemment, Это то же самое, что мы уже видели до mais этого, elle est micro-perforée ou nano-perforée. но эта пленка наноперфорирована. Pourquoi? Pour bien laisser respirer le matériau. Почему? Как раз для того, чтобы материал мог дышать. Ça, c'est le cas de nos produits bicomposants anti-graffiti. И именно этот принцип используется в наших двусоставных средствах для защиты от граффити. Le problème, c'est qu'en faisant ces micro-trous, ces nano-trous, on peut avoir des pénétrations d'encre très spécifiques. Il y a des essais en France avec le métro, qui est un essai qui est complètement idiot, mais un essai français, et on arrive à pénétrer quand même ces micro-trous. Но проблема с такими средствами защиты заключается в том, что образуемые микропоры или нанопоры пропускают некоторые типы чернил. И сейчас во Франции проводится исследование, которое, на мой взгляд, не очень эффективно, но тем не менее оно проводится относительно того, какие чернила проникают в такие средства защиты. Mais dans une utilisation courante en extérieur, etc., on n'a jamais eu de réclamation de clients qui n'arrivaient pas à enlever un graffiti. Но на данный момент, по крайней мере, при обработке внешних фасадов не поступало никаких нареканий. Troisième produit, la protection totale sacrificielle. Итак, третий тип защиты – это полная защита с некоторыми упущениями. Donc ce sont principalement des cires, ce genre de produits, on va dire, cireux. В первую очередь это касается восков или восковых средств защиты.
où là, pour nettoyer les salissures, les graffitis, on va simplement enlever la protection en même temps. Это означает, что когда вы хотите очистить материал от граффити или от пятен, то вы одновременно счищаете и защитный слой. Alors ça c'est intéressant pour nous parce qu'on va revendre systématiquement du produit. Это очень интересно для нас, потому что мы продолжали продавать такие средства. Mais les clients n'aiment pas trop. Но клиенты не очень их любят. Autre technologie pour faire de la protection, le bouche-port. Итак, следующая технология для защиты материалов – это закупориватель пор. Alors, le bouche-port, donc c'est un produit qui va pénétrer les pores des matériaux, qui va contenir des résines métacryliques ou ce genre de choses, ou des résines silicone carrément, et on va venir englober tous les pores du matériau. Итак, такое средство проникает в поры материала, полностью закупоривает его. Это касается кремниевых смол или других типов, но в любом случае поры полностью закупорены и ничего не пропускают. C'est une technique qui est souvent utilisée par nos confrères. Такой техникой довольно часто пользуются наши партнеры, наши противники скорее. Ça fonctionne relativement bien, mais le problème c'est qu'on va quand même boucher les pores. Эти средства довольно эффективны, но они закупоривают поры. Et si on bouche les pores, on ne respire plus. И если поры закупорены, то материал больше не дышит. Donc, avec tous les risques dont je parlais tout à l'heure. И при этом вспомните о рисках, которых я уже упоминал сегодня. Dernière technique, celle qu'on préfère nous, И последняя техника, та, которую предпочитаем мы. mais certainement beaucoup plus compliquée, vraiment Но, beaucoup plus compliquée, конечно же, эта техника гораздо более сложная. c'est la modification de la tension superficielle. И это изменение поверхностного натяжения. Alors, je ne vais pas rentrer trop dans la technique, on va voir un petit peu comment ça fonctionne. Я Un не, exemple, я не буду вдаваться в подробности, я в целом расскажу вам, как эта техника действует. vous avez peut-être déjà tous rempli un verre d'eau, vous remplissez le verre, et vous pouvez mettre plus d'eau que la hauteur du verre. Vous avez tous vu, ça fait une petite... Представьте себе, что вы наполняете стакан водой, и если вы его наполняете чуть больше, чем объем самого стакана, то вы увидите, что вода образует такое вздутие. Et bien ça, c'est l'effet tension superficielle. Именно это и называется эффектом поверхностного натяжения. La différence de tension entre le gobelet, le verre et l'eau. Это разница между поверхностным натяжением двух сред воды и стакана. Voilà. On le verra aussi avec la valise tout à l'heure quand on fera le petit. Затем, когда мы будем приводить пример, мы посмотрим, как это действует. Donc le but, nous, c'est de diminuer au maximum cette tension superficielle. И наша цель заключается в том, чтобы свести к минимуму поверхностное натяжение. Chaque matériau, chaque liquide a une énergie de surface, une tension. Каждый материал, каждая жидкость обладает поверхностной энергией, обладает поверхностным натяжением. Le liquide va vouloir pénétrer lorsque son énergie est supérieure, enfin l'énergie de surface est supérieure à la tension superficielle du liquide. Жидкость стремится проникнуть в материал, и жидкость может проникнуть в него, если энергия поверхности больше, чем поверхностное натяжение жидкости. Un exemple très simple. L'eau a une tension superficielle de 72 миллиньютон. Очень простой пример. Например, вода обладает поверхностным натяжением 72 миллиньютона, Et la pierre naturelle a une tension, elle, de 95. а поверхностное натяжение природного камня составляет 85, 95 микроньютон. Comme la tension superficielle de l'eau est inférieure à la tension de la pierre naturelle, Поскольку поверхностное натяжение воды меньше, чем поверхностное натяжение природного камня, on va mouiller la pierre. то камень промокнет. C'est la même chose pour le béton, То же самое происходит в случае бетона, pour la brique, кирпича. mais par contre le granit, l'eau a vraiment du mal à pénétrer le granit. Но в случае гранита в воде как раз трудно проникнуть в его Parce que поры, sa tension est de 60. потому что здесь поверхностное натяжение 200. L'huile, par contre, c'est 30. Sa tension, c'est 30. Donc elle va pénétrer aussi bien la pierre naturelle, le béton, la brique et le granit. Что касается масла, то здесь поверхностное натяжение составляет 30 миллиньютонов, поэтому масло легко проникнет в гранит, в кирпич и в камень. Les solvants, la tension est encore plus faible, elle est à 20. В
В случае растворителей, то здесь поверхностное натяжение еще меньше, составляет 20. On va arriver à pénétrer quasiment tous les matériaux. И, конечно, растворитель сможет проникнуть практически в любые типы материалов. Mais on verra, il y a une notion aussi, la porosité, qui est à prendre en compte. Затем мы рассмотрим несколько терминов, например, пористость. Alors, pour mesurer la tension superficielle, on va mesurer les angles que forment les gouttes sur les matériaux. Чтобы измерить поверхностное натяжение, необходимо измерить угол, который создается между каплей воды и поверхностью. Plus l'angle va être ouvert, l'angle va être ouvert, Чем больше угол, plus la tension sera faible. тем ниже будет поверхностное натяжение. On arrive, alors un hydrofuge classique, les produits qu'on rencontre sur le marché régulièrement, ce sont des hydrofuges base silicone, siloxane, silane. В большинстве средств для защиты от воды, которые вы найдете на рынке, используется силикон, силоксан. On descend à 43. И здесь поверхностное натяжение сокращается до 43. Avec le ProteGuard, on est entre 5 et 10. Но благодаря средствам ProteGuard можно снизить это число до 50 микроньютонов. Avec le ProteGuard FT, on a réussi à descendre à 3,8. И с помощью средств защиты ProteGuard FT нам удалось снизить это число до 3,8. On espère un jour d'arriver à 0. Мы надеемся, что в один день мы сможем свести эту цифру к минимуму, к нулю. Mais 0 est quasiment impossible. Но, к сожалению, это вряд ли будет возможно. Donc ça, c'est ce qu'on a vu tout à l'heure. Hein. Le système doit laisser respirer. Parce que sinon, dès qu'on a du soleil et de l'humidité, on va cloquer ou peler. Мы недавно видели, как работает эта система. Я говорила о том, что материал должен дышать, иначе как только появляется влага или солнечные лучи, то поверхность вздуется. Le système Guard, donc lui, va laisser respirer. Средство ProteGuard позволяет материалам дышать. Voilà, donc on va laisser respirer. Alors, on a vu comment ça fonctionne. Donc, nous, on travaille en modifiant la tension superficielle, principalement. Мы видели, как работают различные средства защиты. В Guard Industry мы в первую очередь изменяем поверхностное натяжение. J'ai dit que les concurrents souvent traillaient sur des silanes, des silicones, des siloxanes. Я говорила, что большинство наших конкурентов используют кремниевые соединения, силан, силоксан. Nous, on travaille principalement, enfin, on a deux familles de molécules qui sont très liées. Les fluoropolymères Мы работаем с двумя типами молекул. Это фторполимеры et une famille qui est issue des fluoropolymères, ce qu'on appelle les chlorophyllanes. и другая семья молекул, которая логически проистекает из фторполимеров. Это хлорполимеры. Alors, chlorophyllane, c'est un nom déposé par Guard Industry. И этот термин специально был разработан Guard Industry. Comment ça s'appelle en français également? Comment En français? Chlorophyllane. Chlorophyllal. Voilà. Chlorophyllan. Je ne sais pas la traduction en russe. Si c'était inventé, alors il n'y a pas de traduction. Voilà. Alors, à quoi ressemble, enfin, c'est tout à fait schématique, hein, attention, hein. C'est pas du tout un microscope, c'est schématique. Это схематическое изображение, конечно же, это не микроскоп. La structure du polymère, imaginez donc une sorte de bonhomme Представьте себе человечка avec 4 bras. с 4 руками. On va le faire adhérer au sol avec une liaison acrylique ou acrylique silane. И он прикрепляется к земле с помощью акриловых соединений или акрилово-кремниевых соединений. Ce qu'on a représenté par des chaussures, je dis, И здесь вы можете видеть, это его обувь. ce petit bonhomme a aussi un petit chapeau, c'est ce qui fait sa protection, ce qu'on appelle le fluor. И здесь вы можете видеть, что у человечка есть защита, это его шапочка. Именно это мы называем филаном. Les silicones, principalement, c'est plutôt des siloxanes. Structure du polymère qui, lui, est plus ce qu'on peut appeler, ce que j'appellerais moi en France, patate. И что касается структуры полимеров, то здесь вы можете видеть, что он больше похож на такую картошину. Alors,
Pourquoi je dis pommes de terre? Parce que effectivement